Здравствуйте, мои дорогие подписчики! Сегодня хочу вам сделать расклад. Стучит, гремит, на пороге стоит. Что было, что будет для вас, для сердца. На что вы не надеетесь, чем сердце успокоите, чем дело кончится. Этот расклад общий, и вы должны понимать, что все равно он срезонирует, но каждый увидит в этом раскладе свое. Я взяла карты Ленорман. Они очень говорящие карты, я их очень люблю. И также прошу прощения, что долго не выходила на связь. Чуть-чуть приболела. Теперь сделаем данный расклад. Так, что у нас? Вот в конце колоды лежит карта синтификатор дама. Это говорит о том, что этот расклад будет больше относиться к девушкам, женщинам. И уже спешат карты рассказать нам об этом. Стучит, гремит, на пороге стоит. Что было, что будет для вас, для сердца, для дома, на что вы не надеетесь, чем сердце успокоится. Сейчас я подвину, потому что не... Стучит, гремит, на пороге стоит. Что было, что будет для вас, для сердца, для дома, на что вы не надеетесь, чем сердце успокоится, чем дело кончится. Стучит, гремит, на пороге стоит. Что было, что будет для вас, для сердца, для дома, на что вы не надеетесь. Стучит, гремит, на пороге стоит. Что было, что будет для вас, для сердца, для дома, на что вы не надеетесь. Итак, начнем расклад. Стучит. Значит, однозначно могу вам сказать, что вы... Так, давайте вот здесь будем раскладывать карты, чтобы они были видны. Однозначно могу сказать вам, что стучит к вам на пороге какая-то встреча. Но в этой встрече будет задействован какой-то человек с такими хитрыми намерениями, хочет как бы вас в чем-то обмануть для того, чтобы выведать у вас какую-то тайну, взять ключ от каких-то ваших действий. То есть, если это может... Вы понимаете, что это общий расклад. Это говорит о том, что человек может быть как в вашей личной жизни, подруга или же даже какой-то родственник, который хочет выведать у вас какие-то тайны для своих каких-то корыстных целей. Также это может быть и сослуживец, или коллега по работе. Поэтому хочет забрать у вас какой-то ваш ресурс, узнать, чем вы хотите заниматься в данный момент, и взять какую-то информацию для себя, для корыстных целей, для того, чтобы где-то вас подставить, или же самому выйти в каких-то делах, которые вы себе запланировали и держите в тайне, как бы украсть у вас какую-то идею или же какие-то ваши намерения, для того, чтобы у этого человека
сложилась благоприятная ситуация. Поэтому смотрите, особенно на работе есть какой-то человек, который хитростями, ну, хочет где-то вас обойти. И еще карта якорь. Это говорит о том, что это в принципе в принципе, эта ситуация складывается в тех делах, вот этот человек появится у вас в тех делах, в которых они уже у вас укоренились, заикарились, то есть вы уже, ну, твердо стоите на ногах, и этот вот человек хочет у вас как бы пошатнуть вас, чтобы у вас были какие-то неприятности. Это стучит вам на пороге, это может быть в ближайшее время. Смотрите, где-то неблагоприятный человек, который хочет вас обмануть. Гремит. Известие. Известие, тут даже как бы два известия. Это очень быстрое известие. Вот гремит просто но это известие, я бы сказала, не очень хорошее. Какое-то, видите, даже письмо. Это известие может быть как по документам каким-то. Если вы заняты какими-то процессуальными вопросами, это судьбоносное будет известие, но карта крест, хотя она это смягчит возможность, но документы какие-то, может, смотрите внимательно, если вам будут предлагать какие-то документы подписывать или какое-то придет вам сообщение, смотрите аккуратно, потому что крест это такое судьбоносное, но не очень приятное известие, которое вот просто гремит вам, уже вы даже, может, и чувствуете, что уже что-то на подходе, что вам не очень будет приятно узнать. Вот это гремит. На пороге стоит. Что у вас стоит на пороге? Могу вам сказать, что вот уже скоро будут какие-то, ну, это общий расклад, вы понимаете, что вы можете получить известие какое-то, откройте тайну насчет каких-то денег вашего рода. А также эти карты могут, ну, обозначать, что вы получите какую-то крупную сумму или какое-то наследство, или же вы укрепились, уже твердо стоите на ногах для того, чтобы получать большие деньги. То есть, может быть, вам придет известие поменять работу, или же на старой работе вам предложат какой-то новую должность или какой-то заработок. Еще эта карта может означать то, что вы будете очень эмоционально, очень возбужденно решать какие-то семейные вопросы. Узнаете, может быть, какую-то тайну, и будете переполнены эмоциями, и, ну, как бы, и будете переполнены эмоциями, но эмоции будут положительные. То есть разрешится ситуация вот на пороге вашей очень в положительную сторону. Но и это вот очень большая вероятность именно насчет денег. Так, давайте вот тут мы положим, чтобы было. Минутку. Это гремит, стучит, гремит, на пороге стоит. Что было? Значит, проигрывается такая ситуация. Значит, вот первый вариант, что у вас какие-то были неприятные
неприятная ссора с вашим мужчиной из-за каких-то собственных дел. А также это один вариант. Второй, также проигрывается здесь то, что вы вот ссора, и также это может проигрываться в другом варианте, что было, что вы куда-то вкладывались в какие-то дела, и вы собрали урожай для собственного дома. Это может по строительству, ну, строительства дома, покупки дома, ремонта, в котором человек, на которого вы надеялись, мужчина, не в полной мере вам помог. То есть вы в этой ситуации больше работали над этим вопросом сами. И еще здесь может быть также ситуация складываться так, что недавно человек, мужчина мужского рода ушел от вас или уехал после какой-то ссоры. И он сейчас находится в раздумьях, переживая из-за этой ситуации. Что будет? Ситуация звезды. Вы можете отправиться в какую-то дорогу. Эта дорога может башня в какие-то государственные учреждения с какими-то вопросами. Значит, на этом пути может встретиться вам какие-то препятствия от короля, от какого-то государственного чиновника. Но в то же время говорится о том, что вы решите эту ситуацию. Будут тучи, но видите, сзади этой ситуации идет хорошая погода, и вы сможете решить эту ситуацию. Также, если вы, например, заболели и обращаетесь в учреждения, больницу или в какие-то там клиники, то вам необходимо не только провериться у одного специалиста, но у нескольких, и только тогда выносить решение, выносить решение, потому что один специалист может вам неправильно поставить диагноз. Еще какие-то проигрывается еще в этой триаде то, что вы можете получить долгожданное известие, которое вы уже практически и не надеялись получить с госучреждения какое-то, как и на вашей работе, но вы получите и будете рады этому известию. Для вас значит, проигрывается такой вариант, что для вас, еще раз напоминаю, что это общий расклад. Из этого расклада вы сможете взять то, что получить информацию, необходимую вам. Вы это почувствуете. Для вас вышло то, что вы сейчас переживаете, вы в каком, это одна из, открыли какую-то тайну, это карта Луна, то есть это какая-то таинственность, касающаяся какой-то женщины. В принципе, эта женщина может быть коллега по работе, мать, сестра, или она как бы не несет вам чего-то плохого, но после того, как вы с ней поговорите или
или же поговорите, просмотрите на себя другим ракурсом. Вы находитесь сейчас в состоянии пустоты, трансформации, и вам необходимо выходить с этой трансформации и смотреть на свою ситуацию уже под другим углом. И это вам поможет женщина, и вы найдете выход, и будет карта букет, и будете стоять на правильном пути. Еще один вопрос. Может сложиться и проиграться так ситуация, что вы получите радостное известие, ну, или получите какое-то радостное известие, или уже получили, но будете находиться в стопоре. Вам будет неясно, почему произошла эта ситуация. Но по Луне и по карте гроб эта ситуация была неизбежна. Она должна была произойти по воле высших сил, чтобы вы разобрались наконец, где враг, где друг. И эта женщина может выступать в роли человека, который вам откроет глаза на вашу ситуацию. Карта Луна еще может обозначать то, что вы сейчас находитесь в неведении, то есть находитесь в депрессивном состоянии, и вам нужно выходить с этого состояния, то есть произойти трансформация, и все то, что с вами сейчас случается, вы должны посмотреть другим ракурсом, и сразу же выйдете из депрессии. Было, что будет для тебя, для сердца, для дома, что для дома. Для дома. У кого есть дети, могут быть какие-то преграды, у вас сейчас взаимонепонимание, и карты советуют вам быть мудрее, принимать решения не спонтанно. Также для дома говорится то, что если вы делаете какие-то там ремонты, там строительство, там что-то хотите изменить, может поменять квартиру, сейчас это говорит о том, что сейчас притормозите свои движения, потому что это не самый благоприятный период. Надо в этой ситуации поступить мудро, потому что гора – это препятствие. И если вы будете, как наивный ребенок, идти вперед, вот мне надо, и все, я пойду в гору, это вам ничего не принесет. Совет карт – подождать для того, чтобы принять мудрое решение. В данный момент это ваши быстрые действия ни к чему хорошему не приведут. Карты так, для дома. На что вы не надеетесь? На что вы не надеетесь. Это здесь карты говорят о том, что благоприятная карта в прошлом, если вы поссорились со своим любимым человеком или же с кем-то, да, эта ссора скоро уйдет, и вас ждет или прекрасная поездка куда-то, или переезд, или какая-то радость в вашем доме. А также может проигрываться то, что этот человек предложит вам руку и сердце, и вы получите предложение о вступлении в брак. Поэтому не спешите принимать какие-то решения, если вы там поссорились с человеком, или же думаете, что уже все прошло. Также это может говорить о том, что человек с прошлого может дать о себе знать.
Э, так, что было, что будет для тебя, чтобы стучит, гремит на пороге стоит, что было, что будет для тебя, для сердца, для дома, на что ты надеешься, чем, на что не надеетесь. Вы знаете, карта, в принципе, не надейтесь на то, что вы можете получить какое-то предательство. Ну, это одна из карт от любимого человека, но это благоприятные карты. Сюрприз получите в то же время этот сюрприз будет благоприятный, но оберегайтесь склоков людей, которые могут у вас забирать вашу энергию, завидовать вам, а также хитрить. И по этой триаде можно увидеть то, что известие будет хорошее, любовного характера, но в этом известии будет подвох. В чем заключается этот подвох? Что вам могут рассказать не всю правду, рассказать всю правду, и будет какая-то темная сторона этого известия. Но вы выйдете из ситуации, потом это все разрешится. Чем сердце успокоите? Сердце успокоится карта «Сад». Это говорит о том, что вы получите помощь от ваших каких-то близких друзей, о том, что вы будете очень много общаться и получать нужную информацию, та, которая вам будет нужна. Будете находиться, может быть, много будете находиться на каких-то встречах, поездках, вечеринках, корпоративов, которые вам принесут очень много нужной информации. И чем дело кончится, прекрасно. Это карта медведь. Карта очень благоприятная. Эта карта можно рассматривать так, как общий расклад. Или же у вас будет надежный партнер по бизнесу, по работе, покровитель какой-то, который будет вам во всем помогать. Или же вы, если вы замужем, ваш муж как бы станет больше времени уделять вам, покровительствовать, помогать вам во всем. Если вы не замужем, то вы встретите очень хорошего, надежного человека, который будет и при деньгах, и при каких-то, ну, может быть, при деньгах, при власти, который будет вам во всем помогать. И еще этот человек будет чуть-чуть старше вас. Прекрасный, мощный расклад. Я вам хочу сказать, что слава Отцу, если вы встретите на пути такого надежного партнера или же друга, или любимого человека. На этом мой расклад заканчивается. Благодарю вас за то, что прослушали этот расклад, и прошу вас, делитесь со своими друзьями для того, чтобы помогайте каналу, чтобы больше было подписчиков. Кто хочет на видео индивидуальный расклад, все мои данные под описанием. Ставьте черный колокольчик для того, чтобы постоянно вам приходили новые видео. А я вам желаю всех благ, счастья, здоровья, со всеми прошедшими праздниками, любви, удачи везде и во всем. Благодарю вас.